Хочу проповедовать сегодня на теме важность, чтобы состояться в жизни. Как это сказал Луч? Поверь в себе, чтобы состояться. Вот. Поверь в себе, чтобы состояться в жизни. Поверь в себе, чтобы состояться. Господь, именем Иисуса, служи нам сегодня. Проговори нам живое слово. И дай, Господь, чтобы это слово оживило нас. У нас надежду, веру и дерзновение идти вперед и осуществить то, к чему Ты нас призвал. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий говорит. Аминь. Ну что ж, поверь в себе, чтобы состояться. Людской ресурс, друзья, это самое большое богатство, которое есть в этом мире. И когда мы говорим об Украине и о ресурсах нашей страны, ресурс нашей страны не в наших заводах, не в наших полезных испакаемых, да? Ископаемых. Наше богатство не в наших деньгах и валютах. Это тоже есть богатство и ресурсы, но ограниченные. Самый большой ресурс страны есть его люди и его народ. Это становится настоящим ресурсом только тогда, когда этот ресурс развит и обнаружен, или как это сказать, как выявлен. Когда этот ресурс выявлен, и не только выявлен, но и развито. Когда этот ресурс обогащен. Что имеется в виду? Можно иметь на Украине не только 50 миллионов, но можно и 100 миллионов иметь. И жить хуже, чем мы сегодня живем. Хотя самый большой ресурс – это люди. Можно иметь и миллиард человек в Китае. И хуже жить, чем в той стране, где имеют только 1 миллион. Какая разница? Что, где отличие? Почему там хорошо, а тебя не должно быть хорошо, а здесь плохо, а тебя здесь должно быть хорошо? Просвещение народа и возможность развиваться народу и осуществляться, это, наверное, самое лучшее достояние, что любое государство и любое правительство должно передать своему народу. Должно способствовать своему народу. Самое главное, что мы должны поощрять и способствовать, если даже государство это не делает, как должно, то церковь это должна делать. Наше главное богатство и ресурс, оно станет богатством и станет ресурсом только тогда, когда этот ресурс будет развит, когда этот ресурс будет воодушевлен, когда это богатство будет, этот народ будет просвещен в том, к чему он способен. Просвещен в том, что он способен делать, что он может делать, какие ресурсы, богатства, какие возможности у него. Иначе говоря, воодушевленный народ, который в себе уверен, который знает, что для меня все возможно, который знает, что нет ограничений, мы все можем. Вот этот народ ничего не может остановить. Этот народ, хочет не хочет, будет великим. А вот народ, который испуганный, перепуганный, какой-то неуверенный, который постоянно думает, нам это нельзя, это нельзя, не позволено нам, нельзя. Этот народ будет забитый, этот народ будет ограниченный, этот народ будет бедный, этот народ будет депрессионный, и этот народ будет несчастный. Поэтому потому что некоторые люди, когда я проповедую такие проповеди, раздражаются. И говорят, зачем пастор говорит о таких успехах и деньги, нам это не нужно. Слушай, если мы, как народ, нас
Это церковь. Вы знаете, даже правительство признает, что самое лучшее, нету более организованной структуры на Украине сегодня, чем посольство Божие. Это сказал большой человек, который возглавлял Совет государственной безопасности Украины. Не СБУ, а Совет национальной безопасности. Это серьезная вещь. Если мы, этот народ, который люди думают, что мы серьезные, мы организованы, если мы не будем просвещены, если мы не будем мотивированы, если мы не будем просветленными, если мы не будем наполнены уверенностью, что мы все можем, потому что Бог на нашей стороне, а мы считаемся самые прогрессивные люди в этой стране, и наша церковь самая прогрессивная. Нет лучше вас на Украине людей. И если мы будем так же, как все, тогда нет будущего будет для нашей страны. Поэтому понятие народа всегда начинается с церкви, всегда начинается с духовности, всегда начинается с вдохновленного слова, которое Господь высвобождает на страну. Итак, как я назвал проповедь еще раз? Поверь в себе, чтобы состояться. Итак, нам надо с этого начать. Эта уверенность должна быть у нас. Очень часто традиционное христианство говорит, верующим надо быть скромным, задней скамейках сидеть, не высовываться. Но, друзья, и из-за этого мы начинаем иметь комплекс неполноценности. Но я еще вам сказал, если кто-то должен иметь комплекс полноценности, то это мы. Потому что как раз полнота уже пришла. Иисус, написано, что Христос в вас, надежда славы. И написано, что в Колоссянам 2, 10, 9, 10, что Он есть полнота, наполняющая все во всем. Эта полнота уже пришла к нам. Эта полнота живет внутри нас. Полнота счастья, полнота возможности, полнота силы, полнота власти, полнота божества. Все есть в нас. Поэтому если у нас даже должен быть какой-то комплекс, должен быть другой комплекс. Комплекс, наверное, уверенности или комплекс не гордость, но должна быть полноты. Комплекс полноты должна быть у нас. Комплекс полноценности должен быть у нас, не неполноценности. Итак, поверьте в себе. Даже если вам 70 лет сегодня, даже если вам 60 лет, даже если вам 8 лет или 12 лет, очень важно, чтобы мы стартовали именно с того, чтобы мы поверили, что Бог во мне. Если Бог за нас, кто может быть против нас? Тот, кто в нас больше того, кто в мире. Ефесянам 4:13. Я все могу в укрепляющем меня Христос. Я все могу. Поверьте в себе. Вы все можете. Написано, все возможно верующему. Поверьте в себе, что все возможно вам. Не позвольте, чтобы что-то вас ограничивал, уничтожал или останавливал. Все возможно верующему. Если Бог вам дал задумать чего-то, поверьте, что это придет в жизнь, это состоится, и оно состоится. Если Бог вам дал какие-то мечты, идеи, не важно, кто вас будет поддерживать, и не важно, кто вас не будет поддерживать. Если Бог за вас, и вы знаете, что вы правильно ходите, по Божьим принципам, по Божьим истинам, все будет возможно. Аминь. Так, я хочу вам дать некоторые подсказки такие, советы, что сделает вас более самоуверенным в Боге и в себе поверить. Поверить в Бога, поверить в себе. Во-первых, что вам поможет и будет поддерживать вас каждый раз. Всякий раз, когда вы будете чувствовать себя недостойной или какой-то, неважной, вспомните один факт. Бытие.
Первая глава, 28 стих. И 27 и 28 стих. Вспомните, что вы созданы быть образом и подобию Бога. Вы лучше все. Лучше вас не будет. А почему я не такой, как тот? Почему я не такой, как то? Почему я не такой, как то? Потому что ты не поверил в то, кто ты есть. И потому что ты не развил в себе веру в том, кто ты есть на самом деле. Но на самом деле ты есть образ Бога живого. Ты сотворенный от Бога. Поверь в это. И если ты поверишь в это, ты поймешь, что если я создан по образу Богу, я не должен жить как, извините, как свинья. Я не должен валяться в грехах. Я не должен валяться в каких-то унизительных поступках. Курить, пить, дебошить. Нет, я больше того. Я больше этого. Я создан по образу Бога. Я как Он. Я чистый, исцеленный, порядочный, любящий. Вообще классный, как сам Бог, по чьим образу я создан. 1 Петра, 2 глава, 9 стих. 1 Петра, 2:9. Здесь написано такие слова. Но вы, то есть ты в том числе, но вы род избранный, царственное священство, народ святой, люди взяты в удел, дабы возвещать совершенство призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет. Алло, братья и сестры, мы не обыкновенные, мы не нормальные, мы сверхнормальные. Только мы с вами не вторгаем в этот ресурс Бога, которого мы имеем. Только мы не воспользуемся этим величием могущества Его, который за нас и работает на нас. Беда. Поэтому мы видим себя и чувствуем себя как все. Но Бог меня освободил. Я уже не такой. Где бы я ни был, куда бы я ни пошел, какую страну, перед какими людьми я не стоял, я всегда на высоте. Смиренным сердцем, правильным воспитанным отношением, но осознавая, что нет больше меня, нет лучше меня, нет хуже меня, я всех люблю, но я в своем порядке бесподобный, в своем классе, в своем измерении бесподобный, неповторимый, единый такой, не с гордостью, но с полным благодарностью Богу. Кто-нибудь слушает меня сегодня? Аллилуйя. Если даже что-то, то мы только лучше всех. Потому что остальные не спасены. Они еще в рабстве. Они еще в грязи. Но Бог помиловал нас. Но мы это не гордимся и не уничижаем других. Почему? Потому что это не от нас, это от Бога, это по Его милости. Но нам просто не позволено думать, что чего-то нам не будет, что-то невозможно нам. Или что мы хуже кого-то. Это грех так думать. Это обижает Бога. Это мы приземляем Его великие силы для нас. Это мы уничижаем Его труд, Его смерть на кресте. Он умер за нас, чтобы мы стали достойными. Он умер за нас, чтобы мы были избранными. Он умер за нас, чтобы мы были освященными. Он умер, пошел на крест, чтобы мы были достойными Богу. Но мой вопрос к вам. Достоин ли ты Богу на сегодняшний день? Давайте поднимемся выше. Давайте будем достойны того Бога, кого мы представляем. Чтобы Он мог гордиться нами. Давайте будем соответствовать тех великих званий и обетований, которые Он нам дал. Чтобы мы также могли Ему вернуть честь. Чтобы Он мог видеть нас как люди, которые возвращают Ему честь. Честь, которую Он заслуживает. Я читал одну книгу Джон Джелейка. Может, кто-то слышал
John J. Lake. Или John G. Lake. А? John Lake, да. Вот, John Lake одевался в костюме такой красивом. Говорят, что он был самым красивым одетым проповедником своего времени. Всегда одевался элегантно. И что он делал? Стоял перед зеркалом постоянно. И говорит на это зеркало, что в тебе живет Бог. Он видит себя в зеркале и говорит себе, чтобы он поверил, в тебе живет Бог. Ты сам Бог в тебе. Я в тебе верю. Ты все можешь. Ты будешь поступать как сам Бог. Божьи чудеса будут происходить через тебя. Короче, он это делал настолько, что он Библию читает только через сквозь это откровение. И он каждое утро с этого начинает свой день. И прежде чем пойдет спать, это тоже. Вы знаете, что начало происходить? Божье качество все начали через него. Его книги есть, можно читать. Такие чудеса. Такие невероятные. Он может здесь быть, да? Он здесь, допустим, молится в церкви. И в это время он сам становится как Бог. Его дух переносится, допустим, в Англию. И там он входит в квартиру, его там видят в Англию. Приходит, молится за больных, за человека, который, допустим, с ума сошел 30 лет. В психиатрическую клинику. Выгоняет бесов и через какое-то время возвращается в свой отель. Это невероятная сила, которая высвобождается, когда мы начинаем верить Богу, что Он есть в нас. И что мы есть такие, которые Он сказал, что мы есть. Это я уже не буду говорить о том, когда он начинает молиться за людей вот так. Когда он говорит, люди говорят, как будто сам Бог говорит. Он поверил в том, что Бог в нем. Сделайте что-нибудь, найдите какие-то тоже упражнения, какие-то способы, чтобы себе утверждать в том, кого Бог сказал, в том, кем Бог сказал, что вы есть. Давайте, чтобы поверить это, делайте что-то, чтобы в это поверить. И Божьи неограниченные возможности начинают через вас просто высвобождаться. Поверьте в том, ком Бог сказал, что вы есть. Окей. Второе, что я думал, что нужно делать. Когда вы будете, начните читать Библию по-другому, чтобы поверить, кто вы есть. Во-первых, когда вы читаете Библию, начните вспоминать о том, что Бог мне говорит лично. Поставьте это себе пункт. Бог, это мне Бог говорит. Это лично мне Бог говорит. Бог мне говорит лично. Во-вторых, начните себе отождествлять с Иисусом, когда вы читаете Библию. Как будто это вы, через вас. Потому что точно так, как Бог использовал Иисуса, так же Он есть внутри нас. Точно каким Он был в Иисусе, такой же Он в нас. Если для Иисуса не было ничего невозможного, то Он такой же в нас. И нет ничего невозможного для Него. И для нас, значит. Если мы начинаем видеть себя, что мы делаем то же самое, как Иисус делает. Что мы способны делать то же самое. Что это мне Бог говорит. Это я должен это делать. Это мне все написано, в Евангелии написано. Это я должен так себя вести. Скоро мы начинаем верить в это. И если мы начинаем верить в это, действительно становится ничего невозможно для нас. Конечно же, опять, вам надо постоянно обрадоваться, то есть ободрать себя тем, чтобы находить такие книги, которые воодушевляют. Найдите правильные книги, читайте правильные книги. Есть книги, которые качают дух. Я порекомендую вам мои книги. Они качают дух. И читая эти книги, они будут тебя готовить, сделать, чтобы ты был уверен в себе. Иногда очень полезно нам изучать истории, жизни людей, которые уже что-то великое сделали. Биографии, книги читать. Это поможет нам поверить, что если Бог кого-то использует, то нас тоже будет использовать. Но самое главное, когда вы читаете книги или Библию,
Будьте радикальным послушанием. Радикальным послушанием. Что если я считаю что-то, я получаю откровение в чем-то, я буду это практиковать в своей жизни. Просто примите решение, что вы будете это практиковать. Потому что истина Божьего Слова становится нашим только по мере того, как мы практикуем их. Если мы не практикуем, то мы теряем их. Третье. Говорят, покажи мне твоих друзей, и я покажу тебе, кто ты. Правильно? Есть такой поговорка, да? Или как говорится? Да, скажи мне, кто твой друг, я скажу, кто ты, да? Вот. Это истина. С кем вы общаетесь? Если вы общаетесь в основном с людьми низкой нравы, какой бы вы ни были духовные, скоро ваша нрава тоже упадет. Если вы общаетесь с людьми, которые депрессионные, которые только говорят, жалуются, только говорят, как все плохие, как правительство плохое, как кто-то плохой, то вы тоже скоро станете негативным настроены на жизнь. А вообще люди, которые настроены негативно на жизнь, они себя убивают медленно. Клетки убиваются, клетки умирают. Давайте мы будем окружать себе правильными людьми. Людьми, которые смотрят вверх, которые смотрят вперед, которые стремятся к высшему званию, которые служат Богу, которые могут ободрывать нас в том, чтобы мы тоже что-то лучшее начали делать для Бога. Люди, которые могут нас вдохновлять на позитивные, положительные вещи. Люди, которые вызывают в нас положительные эмоции. Положительные, не то, что мы хотим слышать, но то, что хорошо, то, что благочестиво. Будем окружать себя людьми, которые имеют большие цели, которые заставляют нас задуматься о том, о каком положении мы находимся. То есть люди, с кем ты находишься, и ты чувствуешь, что я только все уши здесь, я гигант. А есть люди, которые, с кем ты встречаешься, ты начинаешь думать, что я никакой не гигант, я вообще здесь мешка. Вот, лучше тебе мудрость подсказывает общаться не с теми, которые только все время на тебя смотрят с открытым ртом, а лучше тоже общаться с людьми, которые тебя заставляют задуматься, что вообще я вообще никто. Потому что они тебя бросают вызов идти вперед еще больше делать. Аминь. Но очень тяжело находить таких людей. Но старайтесь, где-то вокруг вас можно найти таких. Аминь. Потому что с кем общаешься, от того и наберешься. А вот что ты набираешь, с кем поведешься, да? От того и наберешься, да? Вот, с кем поведешься. И получается, что тогда мы набираем, зависит от того, чем они питаются, чем они живут. Чтобы набрать положительные вещи, нам нужно иметь общение с людьми, которые положительно мыслят, которые нормальные, которые не только нормальные, но которые могут заставлять нас задумываться о своей жизни, которые могут бросать нам вызов, идти выше и выше. Допустим, если вы находитесь в этом зале, если вы находитесь в какой-то комнате, где только одна маленькая лампочка, если бы в этом зале, допустим, сгорела бы только одна маленькая лампочка, как вот здесь даже нету такой маленькая лампочка, одна, как в комнате горит. Это очень мало света будет. И ты думаешь, что у тебя костюм нормальный, ты не видишь пятна, которые там. Но когда больше свет, как здесь, ты уже видишь, так, плохо гладил костюм сегодня. Сразу уже видно, да? Или вообще не гладил, да? Но если еще больше свет, проектора большие, то ты начинаешь видеть дырки вообще. Некоторые самые детальнейшие вещи виднее становятся.
тем больше ты к свету, тем виднее становится. Вот есть некоторые люди, с кем ты общаешься, что не то, что виднее становится, а слепее становится. То есть твоя нрава и твоя жизнь становится хуже. Твой характер, твои поступки, ты становишься критичнее, ты завидовать. Плохие грязи начинают приходить. Но есть некоторые люди, кому ты приближаешься, тем чистые они, тем серьезные они, тем порядочные они, тем ты начинаешь видеть, что, о Боже, я еще не такой. О, мне еще далеко таких людей. О, мне... Ты начинаешь видеть больше грязи в твоей жизни. Что, Боже мой, больше над чем надо работать. Больше, что не в порядке в тебе. Ты начинаешь видеть, что ты не в порядке, ты не такой. И что ты бедный. Ты не так, что ты ужасный, ты нуждаешься. Поэтому, если кто любит себя, то самовлюбляет в себя, то самовлюблен в себя, то уже то, как где-то мало света, чтобы там был героем. А тот, кто любит себя на самом деле и заботится, чтобы он стал еще лучшим, тот будет идти к тем людям, которые могут ему показывать истину о тебе, что ты еще не такой. О, Господь, помоги мне меняться, Так что надо нам с вами общаться именно с теми людьми, которые могут вдохновлять нас, чтобы мы менялись постоянно, к лучшему. Если вы только довольны собой все время, читайте Библию, нету самокритичности, ни из Библии, ни из церкви, вам только все нравится. То, что вы слушаете, вообще ничего вас не обличает, сердце не обличает, совесть не обличает никогда, только все в порядке, ура, ура, значит, что-то не в порядке. Либо с вами что-то не в порядке, либо с вашей Библией что-то не в порядке, либо вообще в церкви что-то не в порядке. Мы все должны постоянно меняться. Если ты думаешь, что ты всегда в порядке, не надо ничего менять, значит, ты уже Бог. Значит, ты уже все. Ты уже все. Тебе не надо жить, ты уже мертвый. Пока мы живем, мы будем меняться. Мы будем к лучшему меняться. И это желание должно быть, это стремление должно быть. Вот еще одна причина, почему нужно ходить в церковь. Потому что иногда мы не видим себя со стороны. Но когда мы ходим в церковь, глаза открываются. Ты начинаешь слышать проповеди, которые тебя обличают, которые тебя бросают вызов меняться, которые тебя толкают что-то делать. Некоторые думают, что это негатив, что ходишь в церковь, тебе говорят, так не делай, так не делай. Я не хочу, чтобы кто-то меня... Это низкие мысли, низкие мышления, низкие нравы, так думают. Но если ты действительно зрелый человек, то общество, наоборот, туда идти, чтобы над тобой работали, чтобы тебе помогли улучшить себя. Потому что тем больше ты улучшаешь себя, тем больше и легче тебе вписываться в общество. И вообще быть благословением больше для окружающих и для мира, который вокруг тебя. Кто-нибудь слышит меня сегодня? Так что нужно находить таких людей, которые могут вдохновлять нас на добрые дела, на больше святости, на больше любви, на больше принятия людей. Аминь. Дальше. Следующий вот этот пункт, который я скажу сейчас, это, наверное, самый большой бич нашего общества, особенно нашей церкви здесь. Если вы хотите поверить в себе, чтобы состояться, то вы должны принять решение, что бы то ни было, я состоюсь. Что бы то ни было, состоюсь. Я сделаю все, что надо будет, что требуется. А что значит состоюсь? Это значит состоюсь в том, к чему Бог меня призывает. Призывает тебя быть пастором, состоюсь. Призывает тебя быть бизнесменом, состоюсь. Призывает тебя быть народным артистом, состоюсь. Призывает тебя быть кем бы он тебя не призвал быть. Когда ты осуществляешь это призвание, тогда ты состоишься. Ты состоялся. Но то, что часто нам не хватает, особенно в церкви,
Это вот такое радикальное решение нам часто не хватает. Нам надо быть решительным до конца. Радикально решить. Что бы то ни было, по-любому. Я преодолю все преграды. Я решу все обстоятельства. Я не буду соблазняться на какие-то мелкие, мелочные разговоры или мелкие отвлечения. Я состоюсь по-любому. Я не позволю, чтобы неудача меня остановила. Я не позволю, чтобы какое-то невезение меня остановило. Я не позволю, чтобы люди или людские мнения меня остановили. Нет. Я вот состоюсь. Особенно, когда Бог на моей стороне. Когда я живу по принципам Бога. Вообще нет преград. Но только нельзя брать одну истину из Библии и побежать с этой истиной, а все остальное проигнорировать. Надо проверять себе, что ты живешь на самом деле по всем стандартам, по всем канонам Слова Божьего. Конечно, будут ошибки, будут какие-то неудачи, но вот ты, по крайней мере, стремишься к тому. И если это так, то нет причин, чтобы не состояться. Аминь. Очень часто мы так неправильно думаем об успехе. Я тоже раньше так думал. Как дьявол обманывает людей. Я, честно говоря, думал, что успешные люди, или великие люди, или богатые люди, это тем, кому везет в жизни. Ну, повезло. Или им дано так быть. Ну, судьба. Ну, судьба так распорядила, что они такие. Ну, то есть, ну, Бог, как бы, то же самое, как эти индусы говорят, Клара или как? Карма. То же самое, как карма. А я в карму не верю. Но все равно так думал. Не будучи верующим. Но будучи верующим тоже, когда не знал истину. Всегда думал, кому, кто-то призван быть успешным, кто-то призван быть великим, кто-то призван быть, а кто-то просто призван выживать. Ложь. Все мы созданы преуспевать. Все мы созданы одинаковые. Все мы родились одинаковые. Все мы призваны быть главою, особенно когда мы в Христе Иисусе, а не хвостом. Надо только принять это решение, согласиться с Божьей точки зрения, согласиться с судьбой. Да, есть некоторые люди, которые родились быть успешным, или рождены в успех, рождены как бы золотой, как мы на английском говорим, золотой ложкой во рту. Это те, которые родились богатые семьи, им передали какие-то наследства или что-то. Есть такие исключения. Но вот это исключение всего лишь 1%. Сейчас из всех богатых людей в мире только 1% из них имеют свои богатства благодаря наследству. 1%. Остальные добились богатства, потому что хотели. Почему? Потому что успех возможно всем, кто очень хочет. Да, несмотря на то, что некоторые люди склонны к успеху, но все-таки большинство добивают успех, потому что очень хотели. Поэтому, братья и сестры, особенно с Богом на нашей стороне, нет ничего невозможного. Аминь. Он на нашей стороне, Он не против нас, Он за нас. Поэтому все возможно. Примите решение, что вы преодолите все преграды, но состоитесь. 5 пункт. Или какой получается? 5. Вот. Если то, что я сказал, предыдущий 4, это действительно один из вещей, который мешает людям состояться, то вот то, что я сейчас скажу, следующее, это точно по нас. То есть это наш диагноз 100%.
Дело в том, что многие люди никогда не состоятся. Не смогут состояться, хотя они очень хотят состояться. Но они не могут состояться по одной простой причине. Они только желают состояться на словах, но не готовы платить цену, чтобы состояться. Не готовы что? Не слышу. Не готовы платить цену. Получается самообман. Это просто самообман. Поэтому 5-й пункт. Чтобы состояться, вам надо принять опять решение платить любую цену. Не греховный цену, который не грех, конечно. Это любую цену, которую нужно платить, чтобы достичь вашу цель, чтобы состояться, вам надо сказать: Господь, все, готов платить. Но в миру люди платят слишком много цен. В миру некоторые люди платят цены своей семьи. Даже Бога, некоторые люди забывают Бога, Божьи принципы, чтобы состояться. Я не в этом имею в виду. Вы понимаете меня, да? То есть, имея свои правильные приоритеты, правильные принципы, Бог на первом месте, семья и так далее, и так далее. Но именно то, что нужно делать, любую цену, которую нужно платить относительно этого видения. Допустим, вам надо учиться, значит, я пойду, буду учиться. Надо работать, значит, я пойду, буду работать. Допустим, когда я знал, что Бог меня призывает быть проповедником, я уже принял решение начинать церковь. Я сказал Богу так: итак, Господь, все, я даю тебе мое слово. Сделаю все, что от меня зависит, чтобы состояться. Нужно поститься, буду поститься. 10 дней, 20 дней, 30 дней, 40 дней, не все равно. Сколько нужно делать, буду делать. Не то, чтобы для себя состояться, а чтобы эта страна покаялась. Чтобы Иисус стал популярным в этой стране. Чтобы вообще люди познали, что ты вообще есть. Потому что когда мы начинали эту церковь здесь, то, хочу вам сказать, люди даже не имели понятия о живом Боге. Ну, люди знают православную церковь, люди знали церковь, но не Бога лично. То есть, но даже сейчас, хотя могут считать нас сектой или, я не знаю, сектой, да? Или как они считают нас. Да, или кем угодно можно нас считать. Но мы уже заставили всю страну задуматься о том, что есть понятие о живом Боге. И когда кому-то плохо, они знают, куда идти. Это совсем уже другое дело. То есть люди уже знают, кое-что знают. Не о нашей церкви, может быть, какой-то другой, но уже сдвинулась с мертвой точки. Уже слава пошла, что исцеляются люди, что, может быть, они относятся не так к этому, освобождаются и так далее. Может быть, они по-своему это понимают, но все равно уже видно, что есть живой Бог действует на Украине. И верующие, неверующие, они это уже слышали. Почему? Потому что кто-то заплатил цену. Если по-человечески, десятки раз я мог бы уже убежать с Украины. Есть места, не то, что есть места. Большинство стран мира, они ко мне очень доброжелательно относятся. Они, наоборот, молятся, чтобы я получил гражданство. Но не дай Бог. Бог меня здесь поставил. И я должен выполнить свою миссию здесь. Итак, какие эти 5 пунктов? Первое. Поверь в себе, чтобы состояться. Первый пункт. Все, уже все прошло. Хорошо, откройте ваш конспект. Первый пункт, это какой? Я создан по образу и подобию Бога. Я его образ. Я как Бог. Он во мне живет. Его сила вся во мне. Его полнота вся во мне. Я все могу. Второй. Да, увидьте себя, как Бог вас видит. И окружайте себя вещами, которые вас об этом будут напоминать. И Бог, как Иисус видел себя.
видите себя, отождествляйте себе со Словом Божьим, как Он отождествляет себя со Словом Божьим. Окружайте себя вещи, которые могут вас... Почему я вам рассказал о Джон Лейк, что он смотрит на зеркало и говорит, это я. То есть окружайте себя чем-то, чтобы напоминать себе. Вот как я этот пункт, чтобы вы его запомнили. Окружайте себя предметами или истинами, или откровением. Что-то, которое будет вас напоминать постоянно о том, кто вы есть. Вы поняли меня, да? Третье. Окружайте себя праведными людьми. Покажи мне, кто твой друг, и я скажи мне, кто твой друг, и я тебе скажу, кто ты. Праведные компании, праведными людьми. Четвертое. Надо быть решительностью до конца, что я состоюсь. Пятое. Нужно принять решение, что заплачу все цены, которые нужно будет, чтобы достичь то, к чему Бог меня призвал. Давайте преклоним нашу голову. Поговорите с Господом. Каждый. О себе, о той судьбе, о том призвании, которое Господь вам дал. Напомните Богу. Попросите Его поддержку, силу, благодать. И начните с сегодняшнего дня что-то делать в этом направлении. Человеку, у кого проблема в горле, и у вас опухоль или какой-то нарыв в горле, именем Иисуса, Господь исцеляет вас сейчас. Повелеваем, чтобы эта опухоль зашла с вашего тела во имя Иисуса. Будьте исцелены и здоровы. Отец, во имя Иисуса, мы благодарим Тебя за это слово. Сделай, Господь, чтобы мы не только были слушателями, но и делателями слова, Господь. Подкрепи всех нас в том, к чему Ты призвал нас, чтобы мы Тебя не подвели, но принесли Тебе честь. Во имя Иисуса Христа. Аминь.